Приветствую, друзья! К вопросу о том, сколько же вообще в игре есть человеческих артефактов. Что такое человеческие артефакты? Это артефакты, которые остались от людей, которые вы находите в процессе игры разбросанными по всей локации. Итак, на момент, скажем так, конца 2023 года лично мною найдено 15 артефактов, хотя многие гайды пишут, что их всего 14. Ну вот вам, пожалуйста, факт. Итак, это транспортное средство, личный транспорт древнего человека, древний механизм неизвестного назначения, стилизованный старинный автомобиль, машина для добычи нефти, электронная игра, военный летательный аппарат, транспортное средство, известное как фургон, древний якорь, старинное чистящее устройство, часть древней коммуникационной системы, горка в форме хоботного млекопитающего, машина разрушения, а именно танк, крохотное транспортное средство, трехколесный велосипед и просто-напросто батарея. Устройство для производства тепла. Итак, у нас их 15 штук. Как я и говорю, они раскиданы по локациям. И дело в том, что мест респавна этих артефактов гораздо больше, чем самих артефактов. Поэтому я вам сейчас покажу, где нашла я. У вас места могут отличаться. Но, в принципе, как говорится, если кому-то надо, если кто-то озадачился, давайте приступим и найдем их все. Итак, первая наша остановка – Луговое кольцо. Мы выходим из туннеля и ориентируемся вот на тот конец дамбы и на этот конец дамбы. Поэтому давайте сначала сбегаем налево, а потом добежим направо. Итак, мы с вами добежали до самого конца дамбы. Вот он, самый угол дамбы. Добежали, разворачиваемся и смотрим. Тут у нас, у меня, по крайней мере, был велосипед. Может быть, у вас будет что-то другое, но это вот одно из мест респавна этого артефакта. Итак, там у нас поезд. Здесь у нас угол дамбы. Отсюда вы его не увидите. Вот он. Вот он тут. Так, теперь мы с вами несемся на противоположный конец дамбы. Он вот так вот по кругу, по кругу, по кругу надо обходить. Итак, правый край дамбы. Не обязательно бежать в самый конец. Здесь, в этой пещерке у нас тут есть батарея. Ориентиром может служить вот этот вот выступ с леском, и вот от него вот здесь вот в этой пещерке у нас батарея. На этом у меня лично на этой локации все. Друзья, пишите, если у вас было по-другому. Но, как я и говорю, в общей сложности количество артефактов, ну, пока на сегодняшний день ограничивается 15 штуками. Мы же с вами идем к следующей локации. Следующая наша остановка – Лесистая плата. Ориентируясь, откуда мы пришли, мы держим с вами путь сюда, на затерянную загадку. Это вот одна из затерянных загадок. Но идем не низом по этой тропинке, не здесь, а поднимаемся немножко выше. И находим тут танк. Вот он тут находится. Еще раз. Внизу у нас потерянная загадка, а это... Если не ошибаюсь, по-моему, это 4-я. Ну, могу вам сейчас точно сказать, какая она. Да, это 4-я загадка. Так вот, от 4-й поднимаемся вот туда вот наверх и идем по краешку, пока там не находим вот этот танк. И лично я на этой локации ничего не нашла, но коллеги нашли артефакт тоже. Место, где может быть артефакт на этой локации. Это если вы идете от Золотых ворот. Идете мимо этого камня, подходите сюда. И теоретически вот в этом вот месте, тоже может быть спрятан артефакт. То ли здесь между камней, то ли здесь, где-то в этом месте. Ну, как я и говорю, у меня в этом месте ничего не было. Поэтому мы с вами идем к следующей локации. Итак,
Итак, локация Восток-3, Восточные топи, если быть точнее. И здесь у нас есть два артефакта, по крайней мере я нашла. Идем сначала от поезда вот сюда вот. Видим перед собой вот ту вот мачту и добегаем до нее. При подходе к этой структуре сворачиваем, огибаем лесок и выходим вот прямиком на вот эти вот остатки. Следующая находится совершенно в другой части острова, поэтому бежим опять мимо станции. И дальше я вам покажу куда. Итак, от станции мы разворачиваемся теперь направо и бежим примерно туда, откуда идет вот эта вот опора. Итак, добегаем до этой ноги и продолжаем с вами двигаться вдоль этого озерка. Вот все дальше, дальше сюда. Дальше, дальше, пока не выходим с вами на бережок. И следуем этому бережку. И по этому бережку выходим к артефакту Слоновью горку. В общем, ее трудно не заметить, просто бегайте по воде. Если вот вы развернетесь к звезде так, то где-то вот в принципе так оно и будет. На этой локации у меня было все. Если у вас есть больше, пишите. А мы с вами идем на другую локацию. На локации Север-1, он же необитаемый остров, я не нашла ни одного артефакта, друзья. Если вам удалось что-то найти, опять же, пишите. И если вам удалось найти что-то новенькое, тем более. Но север у нас суров, снега и ничего я тут не нашла. Поэтому мы с вами отправляемся в следующую локацию. Локация Север-2. Затопленная долина. Потерянный артефакт на этой локации находится довольно далеко, чтобы сориентироваться. От башни налево находится потерянная загадка. Значит, там у нас башня, здесь у нас потерянная загадка, и здесь вдоль берега мы бежим и добегаем до такой вещи, как параболическая антенна. Вот тут она у нас и лежит с какими-то рисуночками. А там вы можете попрыгать за огоньком, за искрой. Север-3. Затерянные болота. И здесь тоже есть артефакты. И первый артефакт. Мы разворачиваемся в сторону, откуда мы приехали. И идем в сторону примерно третьей загадки. Вот туда, куда наш олень побежал. Можно даже по дорожке. Вот так вот идем прямо. И прямо, в общем-то, и упираемся в этот артефакт. Это стиральная машина. В общем, вот так вот с дорожки, никуда не сворачивая, в этих вот кушерях. Но это не все на этой локации. Чтобы прийти к следующему артефакту, отправной пункт будет у нас следующий. У нас тут есть вот такая вот тропинка, которая ведет из-под этой башни, мимо вот этой статуи, проходит мимо, вот здесь вот там у нас наверху будет огонь Прометея. И мы идем по дорожке и поднимаемся вот на этот вот большой холм.
по дорожке или не по дорожке, неважно. Поднимаемся на этот утес. Рядом здесь нету ничего. Здесь нету ни головоломок, ни каких-то еще артефактов. Вот единственное здесь эта вот буханочка. Вот она тут и есть. Так что, пожалуйста, смотрите, ориентируйтесь. Ее видно только вот уже, когда наверх подниметесь. И здесь есть еще следующий артефакт. Сейчас мы с вами до него доберемся. И вот третий артефакт, который находится на этой локации. Итак, у нас башня справа. У нас потерянная загадка прямо по курсу. И здесь у нас якорь. Чтобы, может быть, понятнее было, где это находится, давайте я вас сейчас куда-нибудь выведу, где более-менее понятно, как искать этот якорь. Да, итак, загадка номер 8. От загадки номер 8 мы ее огибаем. Бежим в сторону потерянной загадки. И на берегу находим якорь. Может быть, у вас будет что-нибудь другое. Таким образом. Ну и отправляемся в следующую локацию. И следующая наша локация – Южный берег. Тут, в принципе, первый артефакт совсем рядышком. Мы подходим к этим самой первой колонне и видим здесь останки. Это самолет. Продолжаем. Далеко не отходим. А бежим в сторону 8-й загадки. И не доходя до золотых ворот, пускай вас не смущает, возможно, у вас они будут закрыты, не доходя до золотых ворот, сворачиваем вот сюда, вот в эту лагуну прекрасную, и находим здесь игровой аппарат. Привет. На этом лично у меня в этой локации было все, но я знаю, что другие люди находили здесь больше артефактов, но у меня было всего 2. Поэтому мы с вами отправляемся на следующую локацию. Следующая локация Юг-2, Зеленый каньон, вот с такой вот летающей звездой. И отсюда до артефакта надо бежать довольно далеко, поэтому я постараюсь вас сопроводить. Выходим, идем налево. Мимо 8-й загадки. Сворачиваем. Ориентиром нам служат вот эти вот штуки, которые наверху. Идем левым берегом. Видим дерево напротив, одинокое. Переходим к нему. И тут у нас артефакт автомобиль. Поскольку автомобилей много, чтобы не перепутать, это
вот этот вот древний автомобиль. Лично у меня на этой локации было все. Я вам сейчас покажу точку, которая была еще у людей. Увидимся там. Место это следующее. Это терминал. Это вот ни с чем вы не перепутаете. 3 вот этих вот точки. Забираетесь сюда наверх. У меня, еще раз повторяю, здесь нету. Но бывало так, что люди здесь тоже находят один из тех артефактов, которые вообще в принципе есть. Вот так вот сюда вот забираетесь. Это в принципе можно сделать, если хорошенько попрыгать. И здесь будет артефакт. А место, ну вот ориентировочно, там звезда, здесь терминал и вот эти штуки. На этой локации все. Мы с вами выдвигаемся к следующей. Следующая локация Юг-3. Круглый оазис. Тут все очень просто. Тут мы бежим от нашей станции. Бежим прямо и выходим к звезде. Только не к этой звезде, не к Сфинксу, а туда вот к Пандоре. Она далеко, ее сразу не видно, но тем не менее когда-нибудь вы ее увидите и найдете. Ее трудно не увидеть. Бежим к ней. И вот здесь вот сворачиваем в сторону. Замедляемся. И вот, пожалуйста, под эвкалиптом находим останки такой вот электрической машинки. У меня на этой локации все. Больше я ничего не находила, поэтому отправляемся к следующей. Итак, следующая локация Запад-1, Западная Дельта. Здесь я нашла всего один артефакт. Может быть, у вас будет больше. Как я и говорю, пишите. Чтобы проще найти здесь артефакт, мы должны от поезда свернуть, пройти за ним и держать путь на звезду Прометея. Звезду Прометея мы пробегаем, держим путь на загадку номер 4. Ее мы тоже оббегаем. Переходим ручеек. И в лесу напротив видим. И вот он, нефтяной насос. Следующая локация Запад-2, рукотворные холмы. Здесь мы выбегаем с поезда и идем по тропинке сюда вниз. И следуем по ней довольно долго, никуда не сворачивая. Доходим до загадки номер 4 и огибаем вот этот вот камень. Вот мужик, вот загадка номер 4. Огибаем камень и находим еще один артефакт. Он тут так припрятан. Последняя локация Запад-3, высокая равнина. И тут я лично артефакта не нашла. Поэтому, друзья мои, вот такая вот у нас с вами история. Как я и говорю, артефакты могут находиться в других местах. Но по сути у нас всего лишь 15. Опять же, это конец 2023 года. Может быть, их добавят, может быть, кто-то найдет еще.
Ну вот давайте посмотрим еще раз. Вот они, вот эти 15 артефактов, которые могут находиться в разных местах, в разных локациях, но они никогда не повторяются. То есть у вас не может быть там 2 батареи, 3 стиральные машины или 4 танка. Соответственно, вот так вот. Что ж, на этом все. Надеюсь, кому-нибудь это пригодится. Ачивки пока что нету по этим артефактам, поэтому это просто дело вкуса и дело интереса каждому, кто любит просто исследовать и что-то находить в свою копилочку. Надеюсь, вам было полезно это видео кому-нибудь. Ну, а всем остальным приятного просмотра и всего хорошего. Пока-пока-пока.